Давай пошутим. Или не надо? Давай пошутим. Да, пошутим. Самое время достать резиновый пенис и бросаться им. Так. Как я уже говорила, в чантах про... Голубая луна. Я прям... Очень хочется мне пошутить, но я не буду. Hello, everyone! Сегодняшний ролик посвящается всем любителям футбола и лично от меня, Криштиану Роналду. Готовы? Поехали! Футбол – это неотъемлемая часть культуры Англии. Поэтому сегодня мы с вами поговорим о football chants, о футбольных кричалках. Поют везде, всегда, обо всем, обо всех, неважно. В каком месте, на каком мероприятии, если идет футбол, то люди всегда поют. Например, если, не дай бог, вам пришло в голову уйти раньше окончания матча, то... Is there a fire drill? Что, прозвенела пожарная тревога? Куда вы все ломанулись? Также поют, естественно, про размеры поля, если они вас не устроили. My garden shed is bigger than this. It's got a door and a window. Мой сарай в саду больше, чем это. У него есть дверь и окно. И дальше уже у человека пошла фантазия, он пошел петь про свои боксеры и про все на свете. Вот, можете посмотреть. Если фанаты противника молчат, то вы обязательно услышите песенку «Is this a library?» Это что, библиотека? Почему так тихо, ребят? Снялся в рекламе шампуня? Получи, распишись. Where is your dandruff gone? Куда делась твоя перхоть? Dandruff – это перхоть, соответственно. Be gone – это уходить, исчезать, пропадать. Если твоя команда проигрывает каждую неделю, ну, естественно, ты перестаешь этому удивляться. Что и подчеркнули в своей кричалке болельщики Nottingham Forest. You are nothing special, we lose every week. Ничего особенного не произошло, мы проигрываем каждую неделю. Если ваши дела совсем плохи, тогда можно сделать вид, что ваша команда забила гол. Let's pretend we scored a goal. И весь стадион взрывается и поддерживает. Типа забитый гол. Let's pretend, let's pretend. А если твой клуб, твоя команда выигрывает с большим счетом, то ты обязательно проорешь противнику. Can we play you every week? Можем ли мы играть с тобой каждую неделю? Ну еще бы. Еще очень часто в футбольных кричалках достается бедному Луису Суаресу. Your teeth are offside. Твои зубы... вне игры. И даже несмотря на то, что он уже сделал давно зубы, вроде как операцию, все у него там нормально, зубы все равно остались в офсайде. Если ты лысый и хоть немножечко напоминаешь Волан-де-Морта, как футболист Шелви из Ньюкасла, то... Harry Potter is coming for you. Гарри Поттер идет за тобой. Но это же логично. Как я уже говорила, в чантах поется обо всех, обо всем, везде и прочее. Вот, например, парень просто купил пирожок и хотел спокойно его поесть на стадионе, но...
и в конечном итоге ему даже принесли brown sauce. Это такой соус типа подливки мясной. Вот так вот повезло. Мне кажется, это очень мило с их стороны. Стало скучно на стадионе? Самое время достать резиновый пенис и бросаться им. А если игрушку отобрали, то нужно немедленно ее потребовать обратно. We want our dick back. Мы хотим наш пенис обратно. We want our dick back. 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 We want... И в продолжении темы о пенисах. Была такая замечательная песня про Ромелу Лукаку. Пели, причем ее болельщики, Манчестер Юнайтед, в клубе, в котором он играл. И пели про то, что он гениальный нападающий, он забивает им голы, и у него огромное мужское достоинство. Но эту песню запретили, потому что посчитали ее расисткой. И вот очень жаль, что такое произведение искусства исчезло с лица стадиона. Поют везде. Вот, например, люди выдали целую арию в пабе. Mo Salah is running down the wing, Mo Salah, Egyptian king. Mo Salah бежит по флангу, Mo Salah, египетский король. Здесь на самом деле они поют, ну, с испанскими словами, гола-гола, но это, соответственно, гол-гол. Вот так они безумно радуются своей победе. А еще у каждого клуба есть свой официальный гимн, anthem. Например, у Ливерпуля это You'll never walk alone. Ты никогда не будешь, ну, гулять один. Или просто никогда не будешь один. И вся песня очень поэтическая. Например, When you walk through a storm, hold your head up high. Когда ты идешь сквозь шторм, держи свою голову высоко поднятой. И все в таком духе, да? То есть вся песня построена в том, что не унывай там, что дождик, что зной, все твои друзья с тобой. Следующая песня – гимн Манчестер Юнайтед, которая называется «We'll never die» – «Мы никогда не умрем». И там поется «We'll keep the red flag flying high, cause Man United will never die». Да, мы будем держать наш красный флаг очень высоко, потому что Манчестер Юнайтед никогда не умрет. А мы все переживаем. Следующий гимн Манчестер Сити – «Голубая луна» – «Blue Moon». Если когда-нибудь они будут выступать в российской премьер-лиге, то у нас есть отличный кандидат на исполнение данной песни. И последняя песня – это гимн клуба West Ham, который называется Blowing Bubbles – «Пуская пузыри». Вообще, мне очень нравится эта песня, она такая поэтичная. Послушайте. Forever, forever, forever.
I'm forever blowing bubbles, pretty bubbles in the air. They fly so high, nearly reach the sky. Then, like my dreams, they fade and die. То есть я пускаю пузыри, они уходят далеко в небо, высоко, и так же, как мои мечты, они лопаются и умирают. Вообще, на самом деле, вы можете сравнить, насколько просто поэтически, метафорически возвышены все эти гимны и насколько отвратительно гадки их кричалки. Вот в этом все и противоречие англичан. Ну что, ребята, я надеюсь, то, что вам понравилось это видео, было интересным. Я вам желаю успехов, удачи, любите футбол, болейте за кого хотите и пока-пока!